Приветствую всех. Разобрал сегодня опять копейку. Идет посторонний звук, грохот непонятный. При перегазовке на холостых то есть, то нет. Я уже и подшипники на генераторе поменял, и помпу поменял. Звук непостоянный. Когда масса холодная, все нормально. Когда вот прогретый двигатель, то идет посторонний звук глухой. Но если бы коленвал, я думаю, вкладыши уже давно он стуканул. Потому что уже катаюсь так 1002, наверное. Ну, сегодня разобрал, думаю, вытянуть постель и посмотреть, в каком состоянии распредвал и постель. Распредвал выдернул. Есть небольшая выработка задира, но вряд ли в нем проблема. Не шатался он в постели. Ну, если был новый распредвал, закинул я его. Поставил новый. Буду собирать и искать причину дальше. Значит, собираю все обратно. Но вот что меня еще смущает, это цепок. Сейчас хоть натянут, но есть небольшой люфт. Может быть, и когда при перегазовке начинает он дребезжать. Так что, думаю, наверное, надо цепочку поменять. Как вы думаете, может быть в ней причина? Я уже не знаю, что делать.